Все начинается с мечты. Поэтому рисуйте рассветы. У нас примерно так произошло, поэтому мы здесь. Поэтому имеем честь все рассказать конкретнее. Мы видим, что заждались все вокруг. Давайте, музыканты, дайте звук. Мне сотни раз скажут, может, что никто ничем не поможет. Но я же знаю, что нами движет. Вот как мы это видим. Нино. Я знаю, подскажет не терять надежды. Он будет тихо шептать ее волосы, вплетать в белые волосы. не забудет меня, кружить, будет, покажет буду. Я только для ее взгляда. Я нарисую рассвет ей, где солнце сильно любит несветный. Планета находит планету. И обижались, Бежали, и разбежались тени в города. Я сотни раз скажу, может, что никто ничем не поможет. Но я же знаю, что мною движет. Вот как я ее вижу. Ее вижу одету в солнце, и тусил в танце, и там мрак краски, улыбка без маски. И чтобы видеть ее было верным, и слушать, как от счастья дышит. Мы среди лучших станем первыми. Я поборюсь, но добьюсь. Слышишь? Наш голос, ты слышишь? Слышишь, рушатся скалы, расходятся моря, небо ревет океаны, землетрясения. Слышишь, рушатся скалы, расходятся моря, землетрясения, совсем не Я рисую